Мы с вами понимаем, что эпидемию рано или поздно мы ее поборем, она закончится. Но перед нами и сегодня, и на будущее стоят масштабные задачи по развитию инфраструктуры здравоохранения в регионах, его первичного и других звеньев. И в этой работе нам нужно использовать и опыт, который мы получили в эти дни, в эти месяцы. И самые передовые технологические, строительные, организационные решения должны быть использованы в будущем. Но послушайте, мы знаем, как идет работа. Вот губернатор, когда мы с ним обсуждали вопрос строительства, он обратился с просьбой о строительстве инфекционной больницы. Год, он мне сказал, что год нужно будет на проектирование, еще 2 года на строительство. Послушайте, в конце июля уже будет этот объект сдан. Вот я прекрасно отдаю себе отчет, что происходит в этой сфере. Мы много раз это обсуждали. Всякие снипы, хрипы и примазывавшиеся к этому виду деятельности квазиучастники процесса, они, послушайте, их нужно наконец зачистить в конце концов. Надо навести там порядок. Мы много раз уже говорили на этот счет.